Ну, здрасте. Клей для плитки у нас не первой свежести, в комочках был. Левый. Кондитерский мешок меня выручает. Очень удобно оказалось. В общем, будем экспериментировать. Работы не убавляются. То киви подвязать, то теперь подрезать. Они как будто век не ели, хотя капусту им уже вешали сегодня. Сейчас мы планируем поменять концепцию. Ну, здрасте. Значит, 43 у нас центр. Тут у нас должен пойти первый шов. Вроде неплохо получилось. Единственное, немного сколы. Наверное, если бы поклеил малярный скотч с двух сторон, было бы лучше.
Несмотря на то, что клей для плитки у нас не первой свежести, в комочках был. Ну, вроде достаточно хорошо удалось размешать его. Сейчас будем еще добавлять такую смесь. У нас остаток остался от кладки печи. Она в цементопесчаную смесь добавляется. Присадка огнеупорная, ну, чтобы он как бы был не подвержен огню. Да, Кузя? Будешь помогать мешать? Да? Я не помню там пропорции. 1 к 5, по-моему, было, или 10. Молодец, молодец, молодец. Теперь дай левую лапу. Левую дай, левую. Сейчас будем делать декоративные кирпичики из гипсовой штукатурки для облицовки нашего камина. Вот такая у нас силиконовая форма есть, в Китае заказывали. Будем использовать ее. И быстро сохнущая гипсовая штукатурка. Такую турецкую взяли попробовать. Сейчас посмотрим, что получится. Вот, должна быть такая жиденькая консистенция достаточно. Комочки все растворить. Формочку нужно обработать таким мыльным раствором обычно, чтобы не прилипало это все у нас. Буквально через 10 минут все застыло, можно вынимать.
Кондитерский мешок меня выручает. Очень удобно оказалось. Так бы шпателем или чем-то другим я бы долго мучилась. Очень удобно. Так что, если что, пользуйтесь лайфхаком. Сейчас грунтуем перед покраской. Вот что у нас получилось. Швы все промазали. Они уже успели просохнуть. Нанесли слой грунтовки. Теперь можно приступать к покраске. Сейчас будем красить. У нас будет вот так вот два оттенка серого, светло-серый, немного темнее. И еще потом в конце буду разбавлять белой краской. И вот так вот губкой буду сейчас наносить. В общем, будет не сплошная у нас покраска кирпичей, а так вот, чтобы был под натуральный камень. В общем, будем экспериментировать, заниматься творчеством. Да, вот там вот. Почему там вот такие вот. Производство картины видео через закрыла. Ну вот. Там было, да. Дополнительные людей проходить. И больше видео самому. И тем самым мы хотим добиться эффекта камня. Или, может быть, как кирпич под старину. Ну, кто как назовет. В общем, как камень или старый кирпич. Такой пошарпанный, повживший. Мне кажется, похоже. Теперь нам осталось нанести слой акрилового лака, чтобы, если что, можно было протереть. Вот. В общем, такой защитный слой. Акриловый лак у нас матовый, то есть он особо никак не повлияет ни на цвет, ни на что.
Так, чисто защита. У нас погода наладилась. Пока были дождики, занимались дома, делали камин, а точнее отделку. Сейчас, пока погода хорошая, хочу поработать немного в саду и немного пообрезать ветки киви, побеги, их нужно укоротить, плодовые. Вот этот участочек возле дома, который я уже обработала. Вот таким вот образом я укоротила ветки. Вот. Здесь уже сформировались киви. Цветочки уже отошли. И появились плоды. А если его не обрезать, если ветку эту саму не укорачивать, то она будет расти как лиана, без ограничения роста. Поэтому, чтобы плоды были не мелкие, питание шло в основном в сами киви, нужно процедуру эту делать. И по возможности еще уменьшать количество новых побегов на будущий год. То есть вот здесь плодов нет, это молодой побег на следующий год, на нем будут киви. И самые слабые, их нужно убирать. Ну так, немного их уменьшить количество, оставить, вот, например, вот такие вот большие, жирненькие, маленькие убирать. В общем, работы не убавляется. То киви подвязать, то теперь подрезать. Но без этих процедур хорошего урожая не быть.
Успела обработать только вот эти 3 куста. Вот еще останется у меня больше половины. Тут кое-какие вот молодые кустики, как, например, вот этот. Там почти ничего не надо обрезать. Ну, в общем, я не думала, что это так долго будет. Очень много наросло молодых побегов. Плодовые тоже этого года очень длинные выросли. Кое-где спутались. В общем, времени немало занимает. Буду завтра еще доделывать, уже вечер. Будете капусту? Пошлите. Пошлите. Они как будто век не ели, хотя капусту им уже вешали сегодня с утра. А это уже вторая. Курочкам специально вот так подвешивают капусту или еще какие-то, тыкву, овощи. Потому что им очень нужна такая физическая активность. Они в дальнейшем будут и яйца лучше нести, и мясо лучше будет. Так что это полезно для них. Еще им мы даем каждый день, раза по 2, траву собираем свежую, поддорожник, лопухи, крапивку. Они вот даже не доели, я им сейчас насыпала. Вот. А через сетку это очень удобно, потому что они так ее затаптывают, вот она валяется, они ее уже есть не будут. Затаптывают ее и гадят на нее, поэтому это очень удобно. И еще с утра и вечером мы их кормим кукурузой, ну или какой-то крупой в бункерной кормушке. То есть они с утра покушают там в домике. Вот иногда даже заходят днем, проверяют, там подклевывают. Вот. А это так, больше им развлекушка. Попрыгать. Им нужно что-то клевать в течение дня. Вот. У нас разные породы кур. Вот бройлеров очень много. Вот в основном они и клюют вот сейчас. Вот крупные. Они едят прям очень много, мы заметили. Как динозавры. Вот обычные курочки, такие как несушки, вот черненькие. Они прям очень скромненько, так по зернышку. Очень мало кушают. А эти бройлеры вообще ненасытные. Так, сейчас мы займемся декорированием полки камина. Подсмотрели в интернете идею. Вот что-то такое хотим сделать. Для этого будем использовать остатки бамбука. У нас подвязки киви. Они у нас разной толщины. Ну, это нам как раз и подходит. Наверное, возьмем 3 штуки. А заливку для свечей, ну, для бамбуков точнее, будем использовать. Уже у нас есть пчелиный воск. Как раз его используем.
Вот этот возьмем первый. Так, вот тут у нас посередине получается перекрытие бамбука. То есть мы, наверное, сделаем вот здесь вот чашку, а вот это будет как ножка-подставка. Берем заусенцы, потому что мы планируем еще это отправить на сушку в духовку на пару часов, прежде чем обжигать их. Вот так получается. Я думаю, достаточно. Сильно стачивать тоже грани не хочется. В общем, решили сразу сделать побольше образцов для свечей, емкостей таких бамбуковых. Ну, потому что у нас часто бывают друзья, родственники. Сразу им сделать подарочные наборы, чтобы было что дарить. Немного тут сполоснуть их, потому что вот у них там наждачка где не долезли. Вот. Паутинка, еще что-то непонятное. Будем использовать в качестве фитильков вот такие вот ниточки хлопковые. Сейчас вот привязала я к палочкам от эскимо. И воском нужно к дну приклеить, чтобы фитилек ровно по центру у нас был. Вот одну мы свечку уже приклеили. Сейчас еще две сделаем. Кустик намочили. И вот так центр примерно.
Многие из вас уже знают, что у нас есть небольшой интернет-магазин натуральной продукции Jumati Garden. Кто не знает, в описании канала можете посмотреть ссылку в Instagram. Так вот, до Нового года мы реализовали нашу продукцию путем доставки в определенный день недели в Батуми и ближайшие города. Сейчас мы планируем поменять концепцию и выставлять нашу продукцию в определенных местах, да, так будет удобнее и нам, и нашим будущим клиентам. А сейчас мы поедем посмотреть одно из таких мест. С картошкой будешь? Да, как всегда. С картошкой последний был. Я тебе такой хачапури взял. Еще вкуснее. Здравствуйте. Добрый день. Как у вас дела? Рад видеть вас. Взаимно. Николай, в одной из наших предыдущих серий мы встречались с дендрологом вашего проекта. Как раз после встречи мы приехали домой и более подробнее ознакомились о проекте. И, как оказалось, у вас планируется свой гастромаркет. Да. И мы как раз разрабатываем линейку собственной экопродукции и ищем место, где ее представить. Расскажите, пожалуйста, что будет из себя представлять ваш гастромаркет? Я сейчас в целом базово расскажу, что за концепция у жилого комплекса, а потом расскажу про гастромаркет. Это жилой комплекс полноценного жилого типа. Он рассчитан на 450 квартир. Средняя квартира — это 66 квадратных метров. Это квартира с 2 спальнями. И концепция у проекта — это город в городе. То есть помимо гастромаркета, о котором вы сейчас спросили, он в себя включает очень много коммерции. Например, вот этот дом «Август», он состоит на 4 этажа из коммерции. И здесь начинается детский сад, картинная галерея, салоны красоты, своя винотека, фитнес-центр, коворкинги, офисы. А уже в другом доме «Июль», вот здесь как раз внизу будет гастромаркет. И помимо гастромаркета еще несколько точек. Если человек здесь живет в этом жилом комплексе, то ему не нужно выходить в город, чтобы воспользоваться всеми потребностями, которые нужны каждый день. Гастромаркет — это такое помещение, где на первом этаже располагаются только микроарендаторы, которые занимаются чем-то одним. Например, у кого-то мясная лавка, у кого-то рыбная лавка, у кого-то молочная лавка и так далее. В том числе, например, и ваша продукция, которая может тоже в каком-то уголке быть представлена.
По нему можно погулять. Вот он вылет на первом этаже. Мы Очень сейчас высокий, да. пройдемся. А расскажи еще, Николай, какие условия по участникам и условия сотрудничества? Любой арендатор, который берет в аренду помещение, сам застройщик, мы делаем полноценные ремонты. Арендатор завозит только свое наполнение в виде мебели, оборудования и начинает работать. У вас никакого оборудования не будет, мы вам выделим какой-то уголок, где будут стоять стенды, и вы будете освобождены от аренды на год вперед. То есть арендные каникулы на год вперед. Это позволяет просто вам закрепиться в жилом комплексе. Нам принципиально нужны арендаторы, которые несут какой-то эксклюзив, и желательно, если мы связываемся с едой, то есть только все эко. Фермерские продукты, чтобы люди по-настоящему могли есть то, что ели раньше люди 30-50 лет назад. И получается, вот при входе человек что видит? Он видит здесь полностью на первом этаже все, значит, отдельные ячейки с продукцией, а вот здесь можно будет по лестнице подняться на второй этаж, и на втором этаже уже фудкорт. Здесь будет огромный второй свет, и здесь будут вот концерты, стендап-шоу, поэтому будет пользоваться спросом как первый этаж, так и второй этаж. Он сейчас построен у нас на 5 этажей, а вот дом «Август» построен уже на 11 этажей. И как раз в этом доме самое большое количество коммерции. То есть люди, которые будут жить на этажах выше, им удобно на лифте спуститься, отвезти ребенка в сад или спуститься в фитнес или в салон красоты и в другие помещения. Например, у вас детишки, здесь это одна зона для малышей, для дочки, а парный будет наоборот. Интересно, вот в этой зоне птичка, здесь эти горки, клетка. Вот, получается, мы стояли здесь, когда снимали, делали съемку, а потом мы вот на стройку сюда зашли и пошли. И вот это вот два входа, которые мы и говорили на первый этаж, этот вход и этот второй вход. Такой как бы концептуально рынок получается, где теоретически ваша продукция, она может быть как в виде маленького шкафчика вот такого, так и можно заполнить целую ячейку. Это будет зависеть от вашего как бы набора всех, да, от ассортимента. Ты вот здесь уже на вот этих покушал, вот да? столиках уже покушал. Спасибо вам большое. Спасибо вам за добрые слова. Надеемся, вся эта продукция будет на полках вашего гастромаркета. Не только, мы теперь сами ее будем себе заказывать. Здорово, здорово. Спасибо, да. До Всего свидания. доброго. Счастливо. До встречи. Пока, Настя. Люся. Хорошо. Я даю.
заказали полку сюда к нам на камин. Вымерили размеры, но не учли, что у нас тут нет прямого угла. И сейчас придется, ну, буквально тут, возможно, 2-3 миллиметра подсрезать. И тогда, я думаю, она идеально станет. Сейчас вот тут с одной стороны видно, что у нас чуть-чуть завалена вот так вот стенка. Сейчас мы выпрямим угол и зайдет ему отлично. Взяли клей, чтобы соединить наши поверхности, деревянная получается и кирпичная. Пеноплекс такой, он без вторичного расширения. Написано как клей профессиональный. Посмотрим, не знаю, что за фирма. Единственное, что получилось найти в магазине. Я буду съедать. Пониже, пониже. Еще? Ну, идеально. Сегодня хочу приготовить заливной пирог. Он готовится очень быстро и в то же время очень вкусный. Буду делать такой вот с рыбной консервой. У меня это тунец, кусочки. Добавлю яйца вареные. И вот у меня рис остался. Тоже хочу его добавить. И у меня не было в наличии зеленого лука, поэтому я покрошу мелко такой репчатый. Чеснок добавлю и специи по вкусу.
буду делать тесто. Это у меня простокваша. Вообще в рецепте идет кефир. Но у меня простокваша из домашнего молока. Пшеничная мука, разрыхлитель здесь, соль и чуть-чуть сахара для баланса вкуса. И яйца. Тесто делается очень быстро. Просто венчиком все это перемешивается до однородности и заливается в форму. Такой вот консистенция она должна получиться, жидкая. Здесь у меня вот уже подготовлена формочка. Я ее уже смазала маслом растительным. Получается, заливаем половина теста, первый слой, потом у нас идет начинка и оставшееся тесто сверху. Все, теперь отправляем в духовку, разогретую до 180 градусов, минут на 50, до румяной корочки. Вкусно.